묵상기도 들으심으로 예배를 시작하겠습니다. Начнем богослужение с молитвы молчания. 사도신경으로 우리 신앙을 고백합니다. Признаемся своей вере апостольским символом веры. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девы Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Веру Святого Духа, веру в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов, воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 하나님 말씀을 읽겠습니다. Давайте сейчас прочитаем Слово Божье. 하나님 말씀은 출애굽기 20장 3절의 말씀입니다. Исход, 20 глава, 3 стих. 함께 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 너는 나 Да не будет у 외에는 тебя 다른 других 신들에게 богов пред лицом моим. 이 시간 찬양 읽겠습니다. Сейчас восхваление. Воспою песню любви я Господу, воспою песня благости Его. Да любовь неизменна, нет неправды в ней, верная любовь Его. Нежен к измученным сердцам Господь, луч света дарит всем, кто без мечты. Да любовь неизменна, нет неправды в ней, верная любовь Его. Спаситель, вновь придет Его любовь, и ничто на небе, на земле не заменит мне никто драгоценную, вечную ту любовь Иисус. Да любовь, Он умер за меня, Иисус воскрес вновь, мой Спаситель, вновь придет Его любовь, и ничто на небе, на земле не заменит мне никто драгоценную, вечную ту любовь Иисус, вечную ту любовь Иисус. 네, 오늘은 오직 하나님만이라는 제목으로 말씀을 나누겠습니다. И сегодняшняя тема проповеди «Только Бог». 십계명은 정확히는 10개의 말이라고 했습니다. Я говорил, что 10 заповедей – это 10 слов. 십계명의 대상은 이스라엘이고 이것을 말씀하신 분은 하나님이라고 했습니다. Я говорил, что как раз 10 заповедей предназначены для израильского народа, и это слова Божьи. 이스라엘은 애굽의 종이었습니다. И Израиль был рабом, именно рабом в Египте. 그런데 이 애굽은 세상을 의미하기도 하고 또 종은 영적인 의미를 가진다고 했습니다. И я говорил, что Египет означает мир, и также означает, и раб означает как бы духовное, имеет духовное значение. 그래서 이스라엘은 세상의 종교적, 문화적 그리고 가치관에 있어서 종이었다는 것입니다. И поэтому Израиль именно был рабом с точки зрения религии, политики или каких-то других ценностей. 하나님 이런 이스라엘 백성들을 구원하셨습니다. И Бог именно спас
такой израильский народ. 목적은 종에서 벗어나서 자유로운 삶을 살게 하시기 위함이었습니다. А цель для того, чтобы избавить и сделать их свободными, и также, чтобы у них была жизнь свободная. 근데 자유롭게 하기 위함이라고 하면서 이렇게 십계명을 주시고 이걸 지켜라라고 하는 것은 다시 종으로 억압하는 것 아닙니까? 라고 말할 수 있습니다. И мы тогда можем сказать, он дал для того, чтобы сделать их свободными, но опять же он дает 10 заповедей и говорит, чтобы хранили 10 заповедей, то есть снова ограничивает их свободу, то есть как будто бы снова сделать их рабами. 오히려 아무것도 주지 않고 자유롭게 놔두면 그러면 더욱 자유롭다 이렇게 생각할 수 있다는 것입니다. И можем подумать, скорее всего, наверное, лучше ничего не давать, то есть если он дал свободу, значит и быть свободными, ничего не давая. 그러나 신호등을 한번 생각해 봅시다. Ну давайте, например, разберем на примере светофора. 예, 신호등이 없으면 편할 것 같습니다. И кажется, что не будет светофора, и жизнь будет легче. 그러나 실제에 있어서는 서로 엉키고 사고가 나서 많은 사람이 죽을 것입니다. Но на самом деле, если не будет светофора, то будет как бы путаница, да, и много будет аварий, и пострадают люди. 오히려 신호등이 있어야만 질서를 주고 더욱더 우리를 안전하게 만들 수 있는 것입니다. И на самом деле наличие светофора дает как раз порядок и также может нас обезопасить. 마찬가지로 십계명은 우리를 억압하기 위해서가 아니라 잘못된 길, 죄의 길 가지 않고 의의 길을 갈 수 있도록 하기 위해서 주셨다는 것입니다. И поэтому мы можем сказать 10 заповедей, то есть, да, закон, он дан не для того, чтобы нас вновь угнетать, но наоборот, чтобы помочь, и чтобы мы ходили по правильному пути и совершали праведные дела. 그래서 예수님도 마태복음 11장 29절에서 나는 마음이 온유하고 겸손하니 나의 멍에를 메고 내게 배우라. 그리하면 너희 마음이 쉼을 얻으리니 이는 내 멍에는 쉽고 내 짐은 가벼우니라 라고 말씀을 하고 있는 것입니다. И поэтому Иисус от Матфея в 11:29 говорил так: «Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». 그래서 우리는 여기서 중요한 한 가지 사실을 더 알 수 있습니다. И вот здесь мы можем узнать о более важной вещи. 십계명은 구원받기 위해서 주신 것이 아니라 이미 구원을 얻은 이스라엘 백성들에게 주셨다는 것입니다. И 10 заповедей нам даны не для спасения, то есть 10 заповедей даны уже израильскому народу, который уже спасен. 네, 이스라엘의 구원은 애굽에서 이미 이루어졌죠. И спасение Израиля совершилось уже в Египте. 6월절에 그 어린 양의 피를 통해서 이미 구원을 받은 것입니다. И они получили спасение уже через кровь пасхального агнца. 마찬가지로 우리 또한 어린 양이신 예수 그리스도의 그 피를 통해서 우리도 구원을 받았습니다. И то же самое и мы. Мы получили спасение через крест Иисуса Христа, который является нашим агнцем. 그러니 이스라엘도 우리도 이 십계명을 보면서 구원 얻기 위해서 지키자 이게 아니라 이것을 통해서 구원받은 백성답게 살자 이런 마음, 이런 생각을 해야 된다는 것입니다. И поэтому то же самое, глядя и рассматривая 10 заповедей, мы должны рассматривать не как заповедь для того, чтобы мы хранили для спасения, а наоборот, чтобы мы жили достойной жизнью и достойны были народ Божий. 십계명은 그 형식이 무엇을 해라, 하지 마라 이런 형식으로 되어 있다고 했습니다. И формат 10 заповедей состоит из двух частей: делай и не делай. 안식일을 거룩히 지키라, 내 부모를 공경하라 이 두 가지만 뭐뭘 하라 형식으로 되어 있고 나머지는 모두 다 뭐뭐 하지 말라라고 하는 형식으로 되어 있습니다. И две заповеди: помни день субботний и почитай отца твоего и мать твою. Они начинаются, да, что-то делай. И остальные заповеди не делай. 왜 대부분의 그 계명들이 무엇을 하지 마라라고 하는 이런 형식으로 되어 있을까요? Почему же остальной закон, да, он 10 заповедей, остальные заповеди, они начинаются со слов «не делай»? 그것은 우리 인간의 마음 때문입니다. Это связано именно с сердцем человека. 인간은 타락한 그 아담의 본성을 그대로 가지고 있습니다. И человек, он сохраняет природу падшего Адама. 그래서 선보다는 악을, 의보다는 불의에 쉽게 마음이 끌린다는 И 것입니다. сердце больше идет именно к злу, чем добру, к несправедливости, чем праведности. 하나님은 우리의 이런 본성을 너무나도 잘 아시기 때문에 무엇을 하지 마라라고 강하게 경고하고 있다는 것입니다. И на самом деле Бог, Он очень хорошо знает нашу сущность, и поэтому предупреждает нас, чтобы мы этого не делали. 예를 들어서 신명기 28장을 보면
순종하여 받는 복과 불순종으로 인해서 받는 저주가 나와 있습니다. И в особенности, например, в Второзаконии 28 говорится, что Бог благословения, если Израиль повинуется, и Бог проклятия, если не послушен. 그런데 순종으로 인해서 받는 그 복은 3분의 1이 나와 있는데 불순종으로 인한 저주는 3분의 2로 이 정도의 양이 나와 있습니다. И на самом деле благословение по повиновению составляет 1/3 часть, а проклятие из-за неповиновения 2/3. 경고와 저주를 훨씬 더 강조하신 것은 이스라엘이 얼마나 쉽게 타락하는가를 하나님이 잘 알고 계시기 때문인 것입니다. И на самом деле здесь большое внимание уделяется предостережениям. Почему? Потому что Бог, Он знает человеческое сердце, насколько человек слаб. 그래서 우리도 십계명의 이 구조를 바라보면서 우리 역시 악을 향한 나의 본성 이것에 빠지지 않도록 늘 힘을 써야 될 것입니다. И поэтому, глядя на структуру именно 10 заповедей, мы должны тоже стараться, чтобы не впасть в мою природу. 제1계명의 말씀을 보면 나 외에는 다른 신을 너에게 두지 말라라고 말씀하고 있습니다. И если посмотреть первую заповедь, она звучит так: «Да не будет у тебя других богов пред лицом моим». 왜 이것이 첫 번째 계명으로 나와 있을까요? Почему же именно эта заповедь является первой? 내 부모를 공격하라, 안식일을 거룩히 지켜라, 이 법들도 있지 않습니까? Ведь есть же другие, например, заповеди, например, почитай отца твоего, мать твою, и помни день субботний. 그런데 왜 그 1계명에 나 외에는 다른 신을 내게 두지 말라, 이게 왜 1계명으로 나와 있냐는 것입니다. Почему же из всех вот заповедей самое первое: «Да не будет у тебя других богов пред лицом моим»? 그것은 제1계명이 나머지 다른 아홉 가지 그 계명의 전제가 되기 때문입니다. Почему? Потому что именно вот эта вот первая заповедь является предпосылкой для 9 других заповедей. 즉 하나님에 대한 믿음이 없이는 다른 모든 계명들을 지킬 필요가 없는 것입니다. Почему? Потому что именно если у тебя не будет веры в Бога и не будет знания, то нет необходимости, получается, тогда и соблюдать остальные заповеди. 하나님에 대한 그 믿음이 분명해야만 형상을 만들지 않고 망령되이 일컫지 않고 안식일을 거룩히 지킬 수 있는 것이죠. И тогда, если у нас будет именно настоящая вера в Бога, тогда мы не будем делать никакого изображения и не превозносить, и мы будем тогда светить день субботний. 그런 믿음이 없으면 2에서 4계명까지 이 계명은 필요가 없습니다. И если не будет у нас в этой именно веры, тогда и нет необходимости во 2, 3, 4 заповеди. 마찬가지로 하나님에 대한 믿음이 있을 때에만 부모를 공경하고 살인, 도적질, 거짓 이런 것들을 하지 않을 수가 있는 것입니다. И то же самое наоборот мы можем сказать. Если у нас будет вера, тогда мы будем и почитать своих родителей, и не красть, и мы не будем произносить ложного свидетельства. 쉽게 말하면 하나님이 없으면 자기 마음대로 살게 되기 때문에 하나님에 대한 믿음을 1계명에 이렇게 나타내고 있는 것입니다. Почему? Проще говоря, если мы не будем жить без Бога, тогда мы будем поступать, как мы хотим. И поэтому в первую очередь у нас должна быть вера в Бога. И поэтому первое это и является заповедь. 호세아서 4장 6절에 보면 내 백성이 지식이 없어서 망하는도다 이렇게 말하고 있습니다. И в Осии в 4 главе, в 6 стихе говорится так: «Истреблен будет народ мой за недостаток видения». 여기에 이 지식은 10계명 율법, 특별히 하나님에 대한 믿음을 의미합니다. И здесь как раз и говорится ведение, то есть знание, как раз и подразумевается и закон заповеди Божьей, то есть вера в Бога. 이것이 없으니까 이스라엘 백성들은 종교적으로, 사회적으로 완전히 타락했고 그 결과 완전히 멸망을 해버린 것입니다. И вот и израильский народ, у него этого не было, поэтому в конце концов, они пали религиозно или социально, то есть народ, он погибал. 그래서 모든 것 중에 가장 중요한 것은 바로 하나님에 대한 믿음이 가장 중요한 것입니다. И самое, конечно, важное, самое первое, это вера в Бога. 이것은 우리의 신앙에도 그대로 적용이 됩니다. И то же самое и относится и к нашей вере. 신앙에 있어서 하나님에 대한 암과 하나님에 대한 그 믿음은 다른 어떤 것보다도 가장 중요하다는 것입니다. И поэтому самое важное именно в нашей вере, чтобы у нас была вера, и мы также знали о Боге. 물론 열심과 헌신 중요합니다. Конечно же, и усердие, и преданность тоже важны. 하지만 가장 먼저 하나님과 나의 그 관계가 먼저 정립되어 있어야 된다는 Но в 것입니다. первую очередь у нас должны быть налажены отношения с Богом. 하나님만이 내 주님이십니다. 예수님만이 죄인인 나의 구원자십니다. 라고 하는 이 구원에 대한 지식이 분명하게 정립되어 있어야만 거기에 대한 열심과
헌신이 가능하게 되는 것입니다. И на самом деле у нас должно быть точное знание и познание, что Бог является моим Спасителем, и именно Иисус Христос является моим Спасителем. И тогда, если мы будем это принимать и верить, тогда мы можем с усердием и с преданностью относиться. 자, 다시 내용 자체를 봅시다. Давайте еще раз посмотрим содержание. 나 외에는 다른 신을 내게 두지 말라. 여기에는 세 가지의 물음이 들어 있습니다. И да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Здесь именно можно задать 3 вопроса. 첫 번째는 사람은 반드시 신을 믿어야 되느냐라고 하는 것입니다. Первое, да, на самом ли деле человек, он должен верить в Бога. 여러분, 사람은 신이 없이는 살 수 없습니까? И человек может ли прожить без Бога? 이것은 신이 있는가, 신이 없는가라고 하는 그런 물음이기도 합니다. И также это и вопрос, если существует ли Бог, либо нет. 왜냐하면 신이 있다고 한다면 그 신을 우리는 반드시 믿어야 되니까 그렇습니다. Почему? Потому что если есть Бог, да, божество, тогда мы должны верить. 어떤 사람은 신이 없이도 살 수 있다고 합니다. И кто-то говорит, что если не будет Бога, мы сможем жить. 하지만 신이 없이도 살 수 있다고 믿을 뿐이지 실제로는 모든 사람은 신을 믿으면서 살 수밖에 없는 것입니다. Но на самом деле это лишь только человек, он верит, что может прожить без Бога. Но человек, он живет и не может прожить без Бога. 칼빈은 기독교 강요에서 사람에게는 종교의 씨앗이 있다 이렇게 말을 했습니다. И Кальвин в своей книге о наставлении в христианстве говорил, что у человека есть семя религии. 그러니까 인간은 태어날 때부터 신을 믿을 수밖에 없는 그런 존재로 태어난다는 것입니다. И то есть он говорил, что люди рождены, чтобы верить во что-то. 그러니까 인간은 누군가를 믿고 의지하면서 살지 않으면 안 되는 그런 존재로 만들어졌다는 И 것입니다. то есть человек, он существо, то есть он родился, появился, и он должен полагаться или во что-то, или в кого-то верить. 예를 들어서 데칼로그라고 하는 영화가 있습니다. Например, да, есть такой фильм, который называется «Декалог». 데칼로그는 라틴어로는 데칼은 10이고 로그는 말이다라고 하는 이런 뜻입니다. И декалог, если переводить с латинского, дека — это получается 10, и лог — это слово. 그러니까 쉽게 말하면 십계명인 것이죠. То есть, другими словами, это вот 10 заповедей. 이 영화를 보면 그 십계명의 말씀을 현대에 맞게 풀이해 놓은 그런 영화입니다. И как раз вот этот фильм, он и интерпретирует 10 заповедей в современном смысле. 혹시 구할 수 있으면 꼭 한번 보시기를 바랍니다. Если, конечно, будет возможность, обязательно посмотрите или приобретите этот фильм. 예, 근데 중요한 것은 보다가 잠을 잘 수 있을 만큼 정말로 재미가 없습니다. Но на самом деле, вот когда вы будете смотреть фильм, он настолько неинтересен, что вы можете даже заснуть. 예, 이 제1계명에 대한 그 영화를 보면 그 영화의 주인공이자 그 대학 교수가 거기에 나와 있습니다. И если посмотреть вот как раз первый эпизод, говорится о первой заповеди. Главный герой — это профессор университета. 그는 과학을 신봉하는 사람이었습니다. И этот человек был ярый последователь науки. 그리고 그의 아들 파웰이 나와 있습니다. И у него был сын, сына звали Павел. 그러니까 이 주인공은 모든 것은 다 컴퓨터로 계산을 할 수 있고 모든 것은 다 컴퓨터로 설명할 수 있다고 그는 믿었습니다. И он верил, что компьютеру можно доверить все, и компьютер может почитать и может также дать любые объяснения. 그는 인간의 영혼은 존재하지 않는다라고 믿었습니다. И он верил, что нет души. 그럼 죽음은 뭐냐? 죽음은 영혼이 떠나는 것이 아니라 그냥 끄럽이 이 피가 멈추는 것이다. 이렇게 생각을 И 했습니다. он считал, что же такое смерть? Смерть, да, это не просто вот как покидание души, а это просто кровь перестает циркулировать, то есть останавливается. 그러니까 이 사람은 신은 존재하지 않고 그런 인간은 신 없이도 살 수 있다. 이걸 믿었습니다. И то есть он верил, что Бога не существует, и человек может прожить без Бога. 근데 어느 날 그는 그의 아들과 함께 스케이트를 탈 것을 약속을 합니다. И вот однажды он обещал своему сыну, что они пойдут кататься на коньках. 그래서 그는 과학자니까 3일 동안이나 그 얼음의 두께가 어느 정도 될 것인가, 그 얼음은 얼마만큼의 무게를 버틸 수 있을 것인가 컴퓨터로 계산을 합니다. Но так как он ученый, он в течение 3 дней начал высчитывать толщину льда и какой вес может выдержать лед. 그 결과가 뭐냐? 자기 아들 파웰의 그 몸무게 3배만큼이나 버틸 수 있다라고 컴퓨터가 그 결과를 냈습니다. И в конце концов, да, его расчеты на компьютере привели к тому, что лед может выдержать вес его сына, умноженный на 3 раза, умноженный на 3. 그럼에도 불구하고 이 주인공의 마음은 이 불안감이 떠나지 않는 거예요. Но, несмотря на это, все равно у него какая-то тревога оставалась. 그리고 실제로
그 아들은 그 스케이트를 타다가 얼음 그 물속에 빠져서 죽었다는 그 소식을 듣습니다. Но однажды, да, все-таки сын пошел сам кататься на коньках, и лед треснул, сын упал, и он умер. И об этом ему сообщили. 그리고 나서 주인공이 달려가는데 다름 아닌 성당으로 달려갑니다. И когда услышал об этом отец, отец побежал. Куда он побежал? Он побежал в костел. 그곳에서 그는 괴로워하는 것이죠. И мы в фильме видим, что он находится там и страдает. 여러분 무엇을 말하고 있는 것입니까? И хочется этим что сказать? 과학은 만능이 아니라는 것입니다. И наука, она не всемогуща. 오늘날 과학이 발달한 이 세상에서 사람들은 신이 없다라고 말을 합니다. И в современном мире с развитием науки люди говорят, что не существует Бога. 과학으로 증명할 수 없으니까 하나님은 존재하지 않는다는 것입니다. Потому что наукой нельзя доказать, поэтому они утверждают, что нет Бога. 예, 그래서 신이 존재한다. 그래서 신을 믿는 그 사람을 아주 어리석은 사람으로 생각을 합니다. И люди, если верят и говорят, что существует Бог, то таких людей называют, что они глупцы. 하지만 과학이 하나님보다 위에 있을 수는 없다는 것입니다. Но наука не может быть выше Бога. 아무리 과학이 발달해도 신의 존재는 증명할 수 없습니다. На самом деле, независимо, насколько развита наука, но наука не может объяснить существование человека. 과학이 인간에 대해서 이런 설명, 저런 설명을 하지만 과학은 인간의 그 목적, 삶의 목적에 대해서 아무런 설명을 해줄 수가 없습니다. И, конечно же, наука может, да, объяснить, например, о человеке, но наука не может доказать цель человеческого существования. 오히려 과학이 발전하면 발전할수록 그런 사회에서는 사람은 더욱더 불안해하고 사람은 더욱더 무언가를 의지하려고 하는 그런 모습이 있습니다. Наоборот, скорее, чем больше развито общество благодаря науке, то человек становится более несчастным. 여러분, 성경은 분명히 하나님의 존재를 말씀하고 있습니다. И на самом деле Библия нам говорит о Боге, о существовании Бога. 그리고 인간은 믿음이 없이는 신을 믿지 않고는 살아가는 것이 불가능하다. 이걸 말하고 И 있습니다. говорит, что человек, он не может прожить без веры в Бога. 인간은 신을 믿을 수밖에 없는 그런 존재로 지음을 받았다는 것입니다. И человек, он живет верою в Бога. 자, 그러면 왜 우상은 안 되느냐는 것입니다. Тогда второй, да, вопрос. Почему нельзя поклоняться идолам, нельзя идолопоклонствовать? 인간이 신 없이는 살 수 없다고 한다면 꼭 하나님이 아니고 우상을 믿어도 괜찮지 않습니까? 라고 물을 수 있습니다. И тогда человек может спросить, если нет Бога, тогда вместо Бога может ли он верить в идолов? 근데 성경은 우상을 믿어서는 안 된다고 합니다. Но Библия нам точно говорит, что нам нельзя верить в идолов. 왜 그렇습니까? Почему? 그것들은 신이 아니기 때문입니다. Почему? Потому что идолы — это не Бог. 여러분, 성경은 하나님과 우상을 비교해서 하나님이 모든 우상보다 뛰어나다 이걸 말하지 않습니다. И, конечно же, Библия не говорит, да, например, там, сравнивая Бога и Библия говорит, что сравнивая Бога и человека, что Бога и идолов, что... Да. 예, 우상보다 하나님 우상보다 뛰어난 신이다 이걸 말하는 것이 아니라는 것입니다. И, конечно же, Библия нам не говорит, что, да, сравнивая Бога и идолов, Бог превыше. 우상은 신이 아니고 하나님만 신이다. 성경은 이걸 말한다는 거예요. И Библия нам говорит, что идолы — это не Бог. Единственный наш Бог — это наш живой Бог. 왜 우상은 신이 아닙니까? Почему же тогда именно идол не является Богом? 우상은 만들어진 존재이기 때문입니다. Почему? Потому что они созданы. Надо посмотреть, как были созданы идолы. 이사야 44장을 보면 우상이 어떤 존재인가를 잘 설명해 주고 있습니다. И Исаия, 44 глава, как раз и нам рассказывает и говорит, как созданы идолы. 그래서 9절, 10절, 13절, 15절 말씀을 보면 만들다고 하는 단어가 반복되고 있습니다. И если посмотреть 9, 10, 13, 15 стихи, там как раз мы видим слово «сделаны». 그러니까 모든 우상은 누군가에 의해서 만들어진 존재, 창조하는 존재가 아니라 사람에 의해서 창조된 존재다. 이걸 말하고 И 있습니다. как раз здесь и говорится, что идолы — это созданы кем-то. 그 예로 사람이 나무를 가지고 어떤 것은 우상을 만들고 어떤 것은
뗄감으로 사용한다. 이렇게 말합니다. И, например, да, на примере, человек, он берет дерево, какая-то часть, из какой-то части дерева он делает идола, а какая-то часть идут на дрова. 그러면 여기서 누가 주인입니까? Тогда вот здесь кто является хозяином? 우상입니까? 사람입니까? Идол, либо человек. 우상은 인간보다 못한 존재가 되는 것입니다. Получается, что идол, он ниже даже человека. 인간에 의해서 창조되고 인간에 의해서 나중에는 버려지는 존재가 바로 우상이라는 것입니다. И идол создан благодаря человеку. И также и человек может также и выбросить идола. 그러니까 우상은 스스로 존재하는 자가 아니라 인간에 의해서 존재하게 되었다는 И 것입니다. поэтому идол, он сам не существует. Он существует только лишь благодаря человеку. 그러니 그 우상들은 호흡할 수도 없고 볼 수도 없습니다. И поэтому и идолы, они не могут ни дышать, ни видеть, 들을 수도 없습니다. и не могут слышать. 그러니 당연히 우상은 우리들의 기도를 듣고 응답할 수가 И, 없습니다. конечно же, тогда и идолы не могут слышать нашу молитву и не могут дать ответ на молитву. 우상은 우리 인간의 고통을 알 수도 없고 응답할 수도 없습니다. И также идолы не могут чувствовать и реагировать на наши страдания. 그러니 인간에 의해서 만들어진 그 우상은 인간의 삶을 인도하거나 인간의 삶 가운데 행복을 줄 수도 없습니다. И поэтому идолы, они не могут вести нашу жизнь, и они не могут давать нам благословение и благодать. 여러분 열왕기상 18장을 보시기 바랍니다. И я желаю, чтобы посмотрели 3 царство, 18 главу. 갈멜산에서 그 엘리야와 바알 선지자들이 서로 싸웁니다. И мы видим, что на горе Кормил Илия с пророками Вааловыми воюет. 하나님이 신인가 바알이 신인가 싸움을 합니다. И у них война, да, кто является настоящий Бог? Бог, либо это Ваал. 그런데 바알 선지자들이 아무리 소리를 쳐도 응답할 수가 없습니다. И пророки Вааловы, они кричали, но не было ответа от их Бога. 나중에는 바알 선지자들이 자기 몸에 상처를 내면서 부르지만 그럼에도 불구하고 여전히 응답이 없습니다. Ну и потом начинают пророки Вааловы себя колоть и кричать, но нет ответа. 왜냐하면 바알은 신이 아니기 때문입니다. Почему? Потому что Ваал не настоящий Бог. 그러니 하나님은 나 외에는 다른 신을 너에게 두지 말라라고 말씀하시는 И 것입니다. поэтому и Бог и говорит, да не будет других богов пред лицом моим. 여러분 하나님께서 그것들을 내게 두지 말라라고 하는 것은 하나님이 질투하기 때문에 그렇게 하는 것이 아닙니다. И Бог говорит, да не будет у тебя других богов не из-за ревности. 우상은 아무것도 아니기 때문입니다. Почему? Потому что идолы — это ничто. 아무것도 아니기 때문에 이스라엘 백성들의 삶을 책임질 수 없기 때문입니다. И это ничто, и поэтому идолы не могут нести ответственность за жизнь израильтян. 아무것도 아닌 그것에 매달리면 매달릴수록 삶이 망가지기 때문에 그렇게 말씀하시는 И 겁니다. он говорит, чем больше народ будет привязываться к идолам, тем жизнь будет все разрушаться и разрушаться. 그러니 우상은 절대로 가까이에서는 안 될 것을 말씀하는 И 것입니다. поэтому Бог и говорит, что должны уходить, и не должно быть других богов пред лицом моим. 그러면 세 번째로 왜 하나님을 믿어야 되냐는 것입니다. И в-третьих, почему мы должны верить в Бога? 여러분 하나님은 우상과 다릅니까? И тогда Бог, Он отличается от идолов. 하나님은 정말로 참 신입니까? И является ли наш Бог истинным? 이유가 무엇입니까? И в чем причина является? 여러분 역시 이사야서 44장 24절 그 이유를 보면 하나님이 참 신인 이유가 거기에 나와 있습니다. И также в Исаии в 44 главе, в 24 стихе и говорится о Боге, что Он настоящий наш Бог. 한마디로 하나님은 만드시는 존재다라고 말씀합니다. И как раз и говорит, что Бог, Он сотворил все. 예. 특별히 하나님은 하늘과 땅을 만드셨습니다. В особенности Бог сотворил небо и землю. 하늘과 땅이라고 하는 것은 하늘과 땅, 거기에 속해 있는 모든 것을 다 포함하고 있습니다. И не только небо и землю, но и также все, что наполняет и небо, и землю. 그런데 그 모든 것을 다 만드실 때에 함께하는 자가 없었고 오로지 하나님 한 분만이 홀로 그것을 만드셨다라고 말씀하고 있습니다. И также и говорится, когда Он творил, с Ним не было никого. То есть Он один, единственный, Он все сотворил. 실제로 우리는 창세기를 열자마자 하나님 하신 일을 볼 수 있습니다. И в особенности, когда мы открываем Бытие, мы видим деяние Божие, как Он сотворил этот мир. 하나님은 그의 끝없는 지혜를 가지고 모든 것을 다 창조하셨습니다. И Бог своей бесконечной мудростью все совершил. 아무것도 없던 것에서 존재하는 것으로, 그리고 무에서 질서로, 무질서에서 질서로, 어둠에서 빛으로 그렇게 창조를 하신 것입니다. И Бог там, где ничего не было, Он сотворил. И там, где был где хаос, Он навел порядок. И там, где была тьма, Он дал свет. 그런데 하나님의 창조는 단지 만드는 것만이 아니라 만든 것을
섭리하시는 것까지를 다 포함한다는 것입니다. И творение Божие не только заканчивается творением, но также и мы видим промысел, провидение Божие. 하나님은 창조하신 모든 것들을 그 창조의 목적대로 보존하시고 움직이시고 새롭게 하신다는 것입니다. И Он сотворил, и по своей цели творения Он также дальше хранит, движет и обновляет все. 만약 창조하셨지만 섭리하지 않으셨다고 한다면 그 어떤 것도 지금까지 존재할 수가 없습니다. Но если бы Бог только сотворил, и не было бы промысла Божьего, тогда бы и по сей день это не существовало бы. 우리 눈으로 존재하는 모든 것들을 다 볼 수 있는 것은 하나님의 섭리 때문인 것입니다. И благодаря лишь только Божьему провидению мы видим все, что Бог сейчас сотворил. 특별히 하나님은 창조하신 우리를 섭리하십니다. И в особенности и Бог, Он сотворил нас, и это было все по Божьему промыслу. 우리의 고통을 아시고 우리의 삶의 상황을 다 아십니다. Он знает наши страдания и знает наше положение. 우리의 소리를 들으시고 И Он слышит наш призыв. 또 우리의 삶을 다 들여다보시는 И 것입니다. также Он видит нашу жизнь. 그리고 우리의 삶이 헛된 것이 되지 않도록 매일매일 우리를 인도하시고 매일매일 우리를 새롭게 하시는 것입니다. И каждый день Бог нас ведет, и Он нас обновляет, чтобы наша жизнь не была напрасной. 그리고 구원의 목적대로 우리의 삶을 지도하십니다. И также и по цели спасения Бог руководит и ведет нас, направляет. 그래서 우리가 구원 백성으로 살아가는 이 자체가 하나님의 섭리의 결과다라고 말할 수 있습니다. И мы можем сказать, тот факт, что мы живем как люди спасения, является как раз и результатом Божьего провидения. 이스라엘 백성들도 이게 하나님의 섭리를 경험을 했지 않습니까? И то же самое и израильский народ, они ведь испытали это. 하나님은 애굽으로 인한 그 이스라엘의 그 고통의 소리를 들으시고 직접 보셨습니다. И как раз Бог, Он сам услышал стоны израильского народа. 그리고 10가지의 재앙을 통해서 그들을 출애굽시키셨습니다. И через 10 наказаний Бог выводит свой народ из Египта. 결코 잊지 못할 그 홍해의 기적, 홍해를 가르시고 이스라엘 백성들을 그 홍해를 건너가도록 만드셨습니다. И Бог совершил чудо на глазах израильского народа, когда воды Красного моря разделились, и они прошли. 그런데 하나님은 어떻게 이런 놀라운 일을 행할 수 있습니까? Тогда как же Бог мог такое удивительное совершить? 어떻게 창조하시고 어떻게 섭리하실 수가 있냐는 И 것입니다. как же Он мог так сотворить, и все движется по Его Божьему промыслу? 그것은 하나님의 능력에는 제한이 없기 때문입니다. Почему? Потому что у силы Господа нет границ у силы Божьей. 만약 제한이 있다고 한다면 하나님은 이스라엘의 고통을 보셨을지라도 하나님은 도우실 수가 없습니다. Если бы у Бога были бы границы Его силе, Он бы только видел, но не смог бы помочь израильскому народу. 그러나 하나님의 능력은 제한이 없다는 것입니다. Но сила Божья безгранична. 그리고 하나님은 모든 것을 다 아십니다. И Бог, Он знает все. 이 땅에서 일어나는 그 모든 것을 다 하나님께서 아십니다. И Бог знает все, что творится в этом мире. 백성들의 작은 신음조차도 들으시고 다 아십니다. И даже небольшие стоны народа Бог слышит, и Он знает. 능력에 제한이 없고 모든 걸 아시기 때문에 하나님께서는 모든 것을 창조하시고 또 창조하신 것을 섭리하실 수가 있는 것입니다. И нет силы, и нет границ Божьей силы. И Бог, Он все знает, и поэтому Он ведет свой народ. 그런데 여러분 더욱 중요한 사실이 있습니다. Но есть еще один важный факт. 하나님이 창조하시고 섭리하시고 능력에 제한이 없으시고 전지하시다고 하더라도 만약에 하나님이 악한 하나님이라고 한다면 하나님은 참신일 수가 없습니다. И даже если Бог, Он является Творцом, и все идет по провидению Божьему, и если сила Его безгранична, то если бы Бог был бы нашим, например, злой, то Он не мог бы быть истинным. 그리고 우리는 그 악한 하나님을 믿어야 될 이유가 없습니다. И если бы Бог наш был злым, то не было бы причин Ему верить. 근데 여러분, 하나님은 선하십니다. Но наш Бог благой, Он добрый. 하나님에게는 악이 없습니다. И наш Бог, Он праведный, в Нем нет зла. 어둠이라고 하는 그것은 조금도 없으시고 오로지 선 그 자체이십니다. И Он является светом, Он является добром. 그리고 그 선을 하나님은 우리에게 베풀어 주십니다. И именно этой добротой Он хочет поделиться с нами. 하나님은 유월절 그 어린 양의 그 은혜를 이스라엘 백성들에게 베풀어 주셨습니다. И Бог, Он дал эту благодать именно Агнца. 이스라엘 백성들이 불성실할 그때에도 하나님은 그 선함, 그 은혜를 멈추지 않으셨습니다. И несмотря на постоянную неверность израильского народа, но Бог постоянно их держал и давал им благодать. 그리고 마침내 자기 하나밖에 없는 아들을 이 땅에
보내신 선하신 하나님이었습니다. И также наш единственный добрый Бог, Он отправил на эту землю своего единственного Сына. 그리고 그 아들을 십자가에 달려 죽게 하셨습니다. И именно Его Сын был распят на кресте. 죄로 가득한 우리들을 위해서 자기 아들을 죽이심으로 우리의 죄를 용서하셨습니다. И ради того, чтобы спасти свой грешный народ, Он распял своего Сына. 항상 하나님은 선하신 하나님이라는 것입니다. И наш Бог, Он благий. 그러니 여러분, 하나님만이 진짜 신이십니다. И единственный, и наш Бог, Он истинный. 하나님만이 우리가 영원히 섬겨야 될 참 믿음의 대상이라는 것입니다. И именно только Ему, только нашему Богу мы должны жить и верить Ему вечно. 그런데 여기 말씀을 보면 나 외에는 이렇게 말씀하고 있습니다. И здесь даже дальше, если посмотреть слове, кроме меня. 이것은 사실 히브리어로 보면 파님이라고 합니다. И если говорить на иврите, то звучит как паним. 이것은 내 얼굴 앞에서 이렇게 번역할 수 있습니다. И звучит это, как если перевести, пред лицом моим. 나아가 나와 나란히 이렇게 번역할 수 있습니다. И можно даже также перевести рядом со мной. 그러니까 하나님만 섬기는 것이 아니라 하나님도 섬기고 하나님 앞에 다른 것, 또 하나님 앞에 하나님과 나란히 두고서 다른 것을 섬겨서는 안 된다는 То 것입니다. есть, другими словами, нельзя рядом со мной ставить других богов, и говорится и как раз, да не будет у тебя других богов пред лицом моим. 이것은 여러분 하나님이 가장 싫어하시는 죄입니다. И вот на самом деле это вот этот грех, который больше всего ненавидит Бог. 선지자들이 이스라엘이 하나님을 버렸다라고 할 때에 바로 이스라엘이 바로 이 모습이었다는 것입니다. И когда пророки говорили, что Бог оставил, как раз и израильский народ, он показывал это. 이스라엘은 하나님 앞에 바알을 두었습니다. И израильский народ пред Богом, они также служили Ваалу. 그들은 하나님과 나란히 바알을 두었습니다. И то есть рядом с Богом они также и ставили Ваала. 하나님도 믿고 바알도 믿은 것입니다. И они верили и в Бога, и они верили Ваалу. 여러분 솔로몬을 생각해 보시기 Например, 바랍니다. давайте вспомним Соломона. 솔로몬은 하나님을 위한 전을 지었습니다. И Соломон построил храм для Бога. 동시에 솔로몬은 자기 그 부인들이 믿던 그 우상을 위한 전도 만들었습니다. Но также он построил высоты для своих жен, для того, чтобы они поклонялись идолам своим. 그러니까 하나님의 전과 우상의 전이 나란히 있었고 하나님의 전 앞에 우상의 전이 거기에 세워져 있었다는 것입니다. То есть, другими словами, и был храм Божий, и также были и рядом и высоты Божии. То есть, они поклонялись и Богу, и поклонялись идолам. 하나님은 결코 그렇게 해서는 안 된다는 것을 경고하시는 것입니다. И Бог предупреждал, что нельзя. 우리의 신앙이 오로지 하나님만 향한 신앙이어야 되는 것이지 우리의 마음이 두 부분으로 나누어지는 그런 신앙이 되어서는 안 된다는 И 것입니다. наша духовная вера должна быть, и наша вера должна быть направлена только на Бога. Но нельзя, чтобы мы и верили и Богу, и идолам. 오늘날 우리 역시 마찬가지입니다. И то же самое касается и нас на данный момент. 예수님은 바로 이런 모습을 바로 돈을 가지고 설명을 해주셨습니다. И как раз Иисус, Он и говорил на примере денег. 예수님은 하나님과 돈을 겸하여 섬길 수 없다라고 말씀하셨습니다. И Иисус говорил, что никто не может служить двум господам. 하나님과 맘몬이라고 하는 이 물질의 신을 함께 섬길 수 없다는 것입니다. И не можете служить Богу и Мамоне. 여러분, 이것은 우리 그리스도인들이 오늘날 우리 그리스도인들이 두렵게 들어야 될 말씀입니다. И как раз сегодня христиане должны именно со страхом, должны вот именно это слушать. 여러분, 오늘날의 시대는 돈의 시대고 돈이 곧 하나님입니다. И в эту эпоху деньги стоят на первом месте. И как раз и христиане поклоняются деньгам. 그리스도인들마저도 돈을 하나님과 나란히 두고 있습니다. И как раз христиане, они ставят деньги наравне с Богом. 마치 하나님이 아니라 돈이 나의 삶을 인도하고 돈이 나에게 행복을 줄 것처럼 그렇게 살아가고 있습니다. И они живут и считают, что деньги не Бог, а деньги дают счастье и дают им благополучие. 돈이 나의 고통에서 벗어나게 해주고 또 쉴만한 물가로 인도하는 목자로 생각을 합니다. И они считают, что деньги спасают от всех страданий, и деньги — это как пастух, который приводит к водам тихим. 그래서 하나님 앞에 돈이 있고 하나님과 나란히 돈이 있는 그런 신앙생활이 되어버렸다는 것입니다. И то есть и у них какая жизнь, да, духовная, что рядом с Богом они ставят деньги, и деньги для них Бог. 여러분, 이것은 일계명을 깨트리는 행위입니다. И это как раз и есть нарушение закона, первого закона Божьего, заповеди. 하나님은 돈의 주인이신데
따라서 우리는 돈을 하나님처럼 섬겨서는 안 됩니다. И Бог является хозяином денег, но мы не должны ставить на первое место деньги и поклоняться как Богу деньгам. 돈마저도 하나님의 섭리 아래 있다는 것입니다. И деньги находятся под провидением, под промыслом Божиим. 여러분, 돈이 우리의 삶을 다스리게 하는 것은 오늘 이 일계명을 깨뜨리는 것과 같습니다. И если деньги будут править на моей жизнью, тогда мы нарушаем именно первую заповедь. 여러분, 돈이 아니라 오로지 하나님만이 진정한 신이십니다. Не деньги, а лишь наш Бог настоящей истины. 그러니 돈을 하나님 앞이나 하나님 옆에 두는 것이 아니라 하나님 아래에 두시기를 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы мы деньги не ставили наравне с Богом. В первую очередь у нас всегда стоит на первом месте Бог. 여러분, 신명기 5장에 보면 또 하나의 십계명의 본문이 나와 있습니다. И во Второзаконии, 5 главе, опять идет упоминание о заповедях. 그런데 십계명을 말씀하시고 난 다음에 그 6장 4절을 보면 이스라엘아 들으라 우리 하나님 여호와는 오직 유일한 여호와이시다. 이렇게 말씀합니다. И во Второзаконии, 6 главе, 4 стихе написано так. «Слушай, Израиль, Господь Бог наш, Господь един есть». 하나님 외에는 신이 없다는 것입니다. И кроме Бога у нас никого нет, только Бог единственный наш истинный. 그렇다면 우리는 어떻게 해야 И 됩니까? тогда как мы должны себя вести? 거기 5절 말씀을 보면 너는 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 내 하나님 여호와를 사랑하라 라고 말씀합니다. Если дальше посмотреть в 5 стихе, «И люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душой твоей, и всеми силами твоими». 이것을 예수님은 마태복음 5장 48절에서 그러므로 너희는 하늘에 계신 너희 아버지의 온전하심과 같이 너희도 온전하라 라고 말씀하십니다. Иисус от Матфея в 5:48 говорил так. «Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный». 여기에 온전은 사실 일관성 이렇게 번역할 수 있습니다. И здесь вот «совершенный» можно перевести как постоянство, постоянный. 즉 변하지 않는 То 것입니다. есть, другими словами, не меняющийся. 예를 들어서 하나님은 구약이나 신약이나 어제나 오늘이나 내일이나 하나님은 영원토록 변하지 않으십니다. И наш Бог, Он неизменен. Какой Он был в ветхозаветное время, какое новозаветное время, какой Он был вчера, сегодня, завтра. Он неизменен. 그렇다면 우리도 변하지 않고 일관성 있게 하나님을 사랑해야 된다는 것입니다. И то же самое и мы. Мы должны постоянно верить в Бога и любить Бога. 사랑하는 성도 여러분, 하나님 외에는 신이 없습니다. И, дорогие мои любимые верующие, я хочу сказать, что нет других богов, кроме нашего Бога. Бог единственный. 다만 우리가 하나님 외에 하나님 앞에 또 하나님 옆에 다른 신을 세워둘 뿐입니다. И мы лишь только ставим рядом с Богом других богов. 오늘 하나님 앞에서 버려야 될 것이 있다고 한다면 빨리 버리시기를 바랍니다. Если мы сейчас пред Богом должны что-то отбросить, я желаю, чтобы мы это сделали быстрее. 그리고 참 신이신 여호와 하나님만을 변하지 말고 영원토록 하나님만을 섬기시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смогли служить нашему Богу, который является истиной и который неизменен. 우리에게 참 자유를 주시기 위해서 바로 이 십계명을 주신 이 하나님을 다시 한번 찬양합니다. И мы славим Господа, который спас нас и дал нам настоящую свободу через 10 заповедей. 함께 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 하나님 감사합니다. Небесный Отец, благодарим. 하나님만이 참 신인 것을 믿습니다. И мы верим, что Ты, Господь, единственный истинный наш Бог. 신은 많은 것이 아니라 신은 오로지 하나님밖에 없음을 믿습니다. И мы верим, что божеств немного, и только Ты единственный наш Бог. 하나님만이 창조주이시고 하나님만이 섭리하심을 믿습니다. И мы верим, что Ты являешься нашим Творцом, и все идет по Твоему Божьему промыслу. 그래서 하나님만이 우리의 삶을 섭리하심을 믿습니다. И мы верим, Господь, что Ты провидец именно в нашей жизни, и Ты ведешь нашу жизнь. 특별히 하나님은 언제나 우리에게 선을 베풀어 주신 하나님인 것을 믿습니다. И мы верим, Господь, что всегда Ты даешь нам только благое, только доброе. 그러니 우리가 변하지 않고 하나님만을 사랑하게 하여 주옵소서. Господь, и поэтому мы просим, чтобы мы не менялись, мы постоянно Тебя любили. 오늘 하나님 앞에, 하나님 옆에 또 다른 것을 두고 있다고 한다면 속히 버릴 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, и если мы наравне или выше Тебя что-то ставим, мы просим Тебя, чтобы смогли это все отбросить. 예수님 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 찬양하겠습니다. Давайте споем. 또
이 시간 같이 한번 기도하겠습니다. В этот час давайте вместе помолимся. 오늘 말씀을 생각하면서 같이 기도합시다. Давайте будем думать о сегодняшнем слове и вместе молиться. 그리고 빨리 코로나 비루스가 끝나고 함께 모여 예배할 수 있는 시간이 빨리 이루어지도록 도와달라고 기도합시다. Давайте будем молиться, чтобы поскорее закончилась пандемия коронавируса, и мы поскорее вернулись к богослужению. 그리고 러시아의 코로나 비루스가 이렇게 많아지고 있는데 하나님께서 빨리 이것을 붙잡아 주셔서 더 이상 확산되지 않도록 도와주십시오. В 기도합시다. особенности в России очень много заболевших, поэтому давайте будем просить Бога, чтобы Он помог и чтобы не распространялась эта инфекция. 같이 한번 Давайте 기도하겠습니다. будем вместе молиться. 하나님 아버지, 다시 주여, 주여, 빨리 다시 도와주시옵소서. 하나님 아버지, 함께 모시자, 함께 모시자. 러시아 불쌍히 해주시고 하나님 속히 건져주시고 도와주시옵소서. 하나님 우리가 하나님 뜻 안에서 도와주시고 돈이 아니라 하나님만 참으시고 베껴주시고 그 어떤 것도 하나님 앞에 두거나 하나님과 나란히 두는 신앙이 되지 않도록 오늘 하나님만 바라보는 신앙이 되도록 도와주시옵소서. 하나님 오늘 말씀처럼 하나님만 사랑하며 살게 주시옵소서. Господь, и как сегодня говорила в Слове Твоей, помоги, чтобы мы смогли любить только Тебя. 그리고 하나님 러시아가 더 이상 이 코로나 비루스 때문에 힘들지 않도록 회복시켜 주시옵소서. Господь Небесный Отец, и Ты помоги, чтобы Россия больше не страдала из-за коронавирусной инфекции. 그리고 하나님 우리가 속히 빨리 예배할 수 있도록 함께 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы мы поскорее смогли вернуться к живому богослужению. 속히 빨리 만나서 교제하도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы поскорее смогли вместе собираться, и мы смогли вместе общаться. 이 시간에 헌금을 드린 모든 손길 가운데 하나님의 은혜를 더해 주시옵소서. Господь, и сейчас мы преподносим Тебе это пожертвование. Мы просим Тебя, чтобы Ты благословил всех нас. 예수님 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молились. Аминь. 예, 교회 소식 알려드리겠습니다. Новости церкви. 예, 특별한 광고가 있을 때까지 영상으로 예배를 하게 됩니다. И пока не будет у нас 예, 또 광고가 있기까지 영상으로 우리가 예배를 하겠습니다. пока не будет официального сообщения, у нас будет богослужение онлайн. 예, 제가 기침하니까 여러분 코로나 비루스라고 생각하지 마세요. 예, И у меня, конечно, кашель, но не думайте, что я заразился коронавирусом. 예, 감기 걸린 것도 아닙니다. И это тоже не связано именно с простудой. 예, 코에 오래 아프다 보니까 여기까지 연결돼서 여기가 조금 자꾸 막혀서 여기 기침이 나오는 거니까 У 이해해 меня, 주시기 да, 바랍니다. я желаю, чтобы вы понимали, так как у меня из-за гайморита, все это спускается вниз, и поэтому у меня болят немножко легкие, и из-за этого возникает кашель. 예, 이번 주 성경 읽기는 역대하 33장에서 느헤미야 6장까지입니다. И на этой неделе мы должны прочитать от 2 Паралипоменон с 33 главы до Неемии, какая глава? 예, 도시에서 До 6 главы. 예, 예, 쉬지 말고 빼지 말고 꼭 성경 읽으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не пропускали и постоянно читали Библию. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호하심이 вождение и защита Святого Духа, 하나님만을 섬기기를 원하는 모든 성도들 위해 и над нашими верующими, которые хотят служить только лишь нашему Богу, 성도들의 가정과 또 직장과 사업 위에 и над семьями наших верующих, и над работой, и в бизнесе, 그리고 이 땅 사인과 러시아 위에 и над Сахалином и Россией, 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. пребудет отныне во веки веков. Аминь. Аминь.
감사합니다. Спасибо. 예, 다음에 만나겠습니다. До следующих встреч.